Били копыта, пели будто. Гриб, грабь, гроб, груб. Ветром опита, льдом обута. Улица скользила. Лошадь на круп грохнулась, и сразу зевака-зевака, штаны, пришедшие кузнецким клешить, сгрудились. Смех зазвенел и зазвякал. «Лошадь упала! Упала лошадь!» Смеялся кузнецкий. Лишь один я голос свой не вмешивал в вой ему. Подошел и вижу. Глаза лошадиные. Улица опрокинулась, течет по-своему. Подошел и вижу. За каплище и каплище по морде катится, прячется в шерсти. И какая-то общая звериная тоска плеща вылилась из меня и расплылась в шелесте. Лошадь, не надо, лошадь, послушайте. Чего вы думаете, что вы сих плоши? Деточка, все мы немножко лошади. Каждый из нас по-своему лошадь. Может быть, старая и не нуждалась в няньке. Может быть, и мысли моя, казалось, пошла. Только лошадь рванулась, встала на ноги, ржанула и пошла. Хвостом помахивала рыжий ребенок. Пришла веселая, стала в стойло. И все ей казалось, она же ребенок. И стоило жить, и работать стоило.